Приветствую всех, дорогие друзья! С вами, как всегда, Саша и канал «Жизнь в Киеве». Сегодня 16 сентября 2024 года, и у нас ожидается традиционный интересный выпуск. Поговорим с вами о военной обстановке в городе Киеве. У нас сегодня ночью была воздушная тревога, обязательно расскажу, что же сегодня происходило. Кстати, вот видим акции в мясном магазине, сосиски с говядины по 179 гривен, вот колбасочка тоже по хорошим ценам. И еще по традиции сегодня поговорим с вами о погоде, а также об актуальных новостях. Вот, кстати, видим, в спальном районе Киева продаются такие арбузы по 26 гривен за килограмм, а дыни по 50. Ну, тут арбузы, конечно, гораздо дешевле, чем в ближайших супермаркетах. Кстати, сегодня планирую вместе с вами зайти в супермаркет и сделать свои покупочки. Планирую приобрести сыр, возможно, еще что-то. Посмотрим под настроение. И вкратце покажу вам акции на основные продукты питания на данный момент у нас сейчас в Украине. Поэтому не переключайтесь, дорогие друзья. Будет очень интересный выпуск. И давайте в первую очередь поговорим с вами о погоде. Сегодня в Киеве ясный солнечный день до плюс 27 градусов. Вот. За счет такого ветра немножко прохладненького, ощущается чуть-чуть холоднее, но все же я в футболке, в шортах, и мне комфортно. И, кстати, еще увидел сегодня такую интересную новость. В этом году сентябрь в Киеве побил температурный рекорд 115-летней давности. Представляете, дорогие друзья, 14 и 15 сентября в Киеве зафиксировали 3 температурных рекорда. Минимальная температура воздуха в столице 14 сентября стала самой высокой для этого дня. Она не опускалась ниже 17,1 градуса. Предыдущее рекордное значение 2011 года было превышено на 0,6 градусов по Цельсию. И 15 сентября также был установлен температурный рекорд. Вот такая у нас сегодня жаркая в этом году осень. Вот сейчас уже середина сентября, и лето нас вообще не хочет покидать. Вот будем надеяться, что в этом году будет теплая зима, потому что многие прогнозируют серьезное отключение электроэнергии в случае холодной зимы, поэтому будем надеяться на лучшее, а готовиться к худшему. Дорогие друзья, очень часто вам, наверное, повторяю эту фразу, вы ее уже там запомнили, может даже записали где-то. И давайте поговорим по поводу ситуации с электроэнергией. Слава богу, отключений света сейчас нет, и обстановка довольно стабильная. Будем надеяться, что также стабильно в плане электроэнергии будет и в дальнейшем. Слава богу, сейчас, конечно, хотя бы светлые дни, можно спокойно заниматься своими делами, работой, учебой и не ходить ночью или днем с фонариком по квартире. Вот видим, после школы дети играют. Вот что ж они играют. Вообще это площадка для баскетбола, но не совсем понятно, что это за игра. Изначально подумал, что они играют в футбол, но на футбол это не очень похоже, поэтому просто бегают по полю. Ну, бывает. И давайте поговорим относительно военной обстановки в городе Киеве. У нас сегодня была в ночное время одна воздушная тревога, которая продолжалась на протяжении нескольких часов.
была массированная атака ударными дронами, и, исходя из официальной информации, работали силы противовоздушной обороны Киевской области. И также ночью было уничтожено почти 20 ударных беспилотников. Об этом сообщает Киевская городская государственная администрация. Взрывы были слышны в некоторых районах Киева, а также практически во всей Киевской области. И вообще на территории Украины было уничтожено 53 ударных беспилотника типа Шарет. Это иранские шахеды, ударные дроны. И, исходя из официальной информации от Киевской областной военной администрации, в связи с падением обломков ударных беспилотников была ранена женщина. Она госпитализирована. Также в области зафиксировано повреждение 5 автомобилей и 5 частных домов. В них выбиты двери, окна, посечены фасады, а также повреждены крыши. В 4 районах Киевской области возникли возгорания травяного настила, а также лесной подстилки. Все пожары были ликвидированы. Вот такая у нас сегодня очередная, к сожалению, неспокойная ночь. Даже когда сбивают эти ударные беспилотники, то обломки все равно падают. И во время воздушной тревоги нужно, конечно, находиться в укрытии, потому что сейчас обстановка крайне неспокойная, нестабильная, поэтому себя нужно беречь, дорогие друзья. Еще сегодня в дневное время в Киевской области была воздушная тревога. Исходя из официальной информации воздушных сил Украины, была зафиксирована цель в направлении Киевской области, но цель потом пропала из радаров. Ну, скорее всего, это была фальш-цель. Еще сегодня увидел такую новость. 640 шахедов использовала Россия за первую половину сентября. Об этом сообщает президент Украины Владимир Зеленский. 640 ударных дронов за 16 дней. Ну, цифра, конечно, такая очень большая, и, конечно, время нестабильное, неспокойное на данный момент. Но, дорогие друзья, нужно стараться делать какие-то добрые дела, что-то хорошее, помогать другим людям и животным. Вот сегодня, кстати, наступил тот потрясающий день, когда я вместе с вами буду кормить уточек. Вот такой небольшой водоем в спальном районе столицы, в окружении таких каменных джунглей, многоэтажек. Тут еще сохранился такой первозданный вид природы. Сейчас буду доставать яичную скорлупу и кормить потрясающих созданий уточек. Я знаю, тут они обычно живут в камышах. Сейчас они, наверное, спрятались, отдыхают, потому что день. Но уверен, что они найдут. Как помнят постоянные подписчики моего канала, ежедневно на завтрак ем куриные яйца и собираю скорлупу для потрясающих пернатых созданий. И раз там примерно в 2-3 недели кормлю уточек. Вот, насыпаю им вот так возле водоема, они потом находят и едят. Так, что-то там прилипло. Вот, насыпал скорлупу. И пожелаем потрясающим пернатым созданиям приятного аппетита. Вот, решил насыпать, кстати, уточкам. А послетались кто? Голуби. Ну ладно, пускай голуби поедят.
Вот, как только отошел, все послетались и едят скорлупу. Вот, смотрите, еще утенок вылез из камышей. Вот уже чувствует, что я пришел. Смотрите, что-то жует там в камышах. Ну, я думаю, он заметит, что тут для него есть вкусный подарок, поэтому и вкусный, и полезный, дорогие друзья. Вот, два в одном. Кто-то еще, кстати, смотрите, насыпал. Вот, а что ж насыпали? Получается, овощи. Да, кто-то еще оставил немножко овощей для уточек. Вот, какие хорошие люди живут в этом районе, заботятся о наших братьях меньших. Сейчас направляюсь в сторону супермаркета АТБ и увидел такую новость, что в ближайший час с удержанием до конца суток 16 сентября ожидаются порывы ветра от 15 до 20 метров в секунду. Вот. Призывают во время сильного ветра держаться подальше от рекламных щитов, линий электропередач, больших деревьев, а также не парковать автомобили возле них. А также рекомендуют закрывать окна и убирать из балконов предметы, которые могут выпасть наружу. Вот так вот, дорогие друзья. Поэтому лучше не паркуйте машины возле каких-то деревьев, особенно если вы видите, что они уже так немножко пошатываются. Вот, кстати, некоторые дворы Киева закрывают вот такими шлагбаумами. И парковка здесь только для жителей этого дома. Вот видим, рекламная конструкция упала у этого салона красоты. Ну, давайте поможем, поднимем. Вот, потому что подняли, поставили. Ой, и она упала. Такой сильный ветер. Так вроде стоит. Видите? Сейчас, конечно, из-за этого ветра все падает, все рушится. Поэтому будьте предельно осторожны. Особенно сегодня. Подошел к АТБ и давайте в первую очередь посмотрим акцию. От Милки по хорошим ценам, большая шоколадка 300 грамм. И для своих заграничных подписчиков напоминаю, 1 доллар у нас сегодня 41 гривна, 1 евро 45 гривен. И как узнать цену в валюте? Нужно стоимость, которую вы видите в гривнах, разделить на 41 и узнаете цену в долларах, и на 45 и узнаете стоимость в евро. Вот колбаска 103 гривны со скидочкой 40%. Так, заходим внутрь и посмотрим, что же у нас тут продается интересненького. По традиции беру корзиночку и поехали смотреть цены. Вот видим кликеры 36 гривен рошеновские. Вот есть такие еще тоже. Вот эти шоколадки Милка, большие по акции. Не знаю, может взять себе, порадовать себя. Как вы думаете, напишите в комментариях. Вот, может в следующий раз возьму. Давно уже не ел шоколад, если честно. Вот Милка Сорово 101 гривна. Вот напишите, какую вы бы выбрали. Вот такая Милка с соленой карамелью и орехами 101 гривна. Сорово или вот такое вот. Напишите. Так, двигаемся дальше. Что ж мы видим? Золотой ключик рошеновский
Рулет 39 гривен. Вот есть рулет 34. Не знаю, любите вы такие рулеты или не любите, вот напишите. Я, если честно, не очень. Нутелла 201 гривна. Милка, арахисовая паста 173. Вот есть еще такая паста арахисовая 92. Орео печенюшки 34 гривны. Так, едем дальше. О, арбузы. Сегодня арбузы там были по 25, по-моему, а тут 18 гривен. Хорошая цена. Кола литровая 31 гривна, а 2-литровая 49. Вот есть без сахара кола. Не знаю, может возьму, посмотрим под настроение. И у меня, кстати, закончился сыр, дорогие друзья. Наверное, сложно вам это представить, потому что я часто покупаю сыр в своих обзорах, но, к сожалению, он закончился. Поэтому возьму вот 4 пачки, 2 чеддер и 2 гауда. Это польский сыр по 48 гривен за одну пачку. Он очень вкусный. Так, бросаю в корзиночку и посмотрим сметанку. Вот 41 гривна, 15%, просто наша. Раньше она называлась Простоквашино, ну, этот бренд, а сейчас просто наш. Вот, переименовали. Сметана президент. Если хотите стать президентом, то вот нужно есть эту сметану каждое утро и желательно еще каждый вечер. Но помните, что что это большая ответственность, дорогие друзья. Так, 36 гривен, вот молочко. Сколько тут? 870 миллилитров. Ну да, литрового молока уже давным-давно не бывает. Так, о, кстати, смотрите, макароны 2 гривны 30 копеек за 100 грамм. Прикольно. Вот эти макароны. Вот тоже 2 гривны 31 даже. Ого, 31 копеечка, класс. Макароны за 2 гривны. Вот есть еще 20 гривен за 450 грамм. Вот 44 гривны. Итальянские макароны из твердых сортов пшеницы. Так, едем дальше. Что? Булгур 45 гривен. Гречка 26. Вот 27 есть. Рис 49 гривен. Лукшина быстрого приготовления по 11. Что же мы дальше видим? Чипсы Лейс с крабом 58 гривен. Вот есть со вкусом лобстера 51. Роберти Гриль тоже по 51 гривне. Ну, чипсы брать не планирую. Там ничего полезного нет. Принглс 156 гривен с паприкой и сыром. Вот, хорошая цена. Фисташки 134. Рыба путасу 33. Что еще? Чаек 57. Зеленый. Вот есть мелисса 63. 49. Вот такой черный. Бананы. По 59. Груша по 37. Апельсины 64. Сливы 41 гривна. Капусточка 29. Вот такие вот цены. Так, возьму еще, наверное, орешков на перекус по 32 гривны. Вот такой арахис 150 грамм. Давно их не ел, если честно. Поэтому возьму, кстати, живчик, вот, знакомый многим, по 29 гривен по акции сейчас. Вот, а живчик без газа 45. О, с яблоком классический 45, помню. Вкус моего детства. Пепси без сахара 29 гривен. Какая цена? Не буду брать, не хочу что-то. Не знаю, энергетики, кстати, Red Bull вот 60 гривен, 44. Колбаска докторская 107 гривен, вареная за такую палочку. Вот есть колбаска за 98. А сырокопченая 102 гривны. Вот. Салями финская, такая
красивая колбаса. За палку. Филе куриное по 190 гривен за килограмм. Вот еще филе есть по 210. А яйца по 40. Вот. Интересная цифра. Такая зеркальная, необычная. Так, возьму еще, наверное, соевый соус. 41 гривна за 470 миллилитров. Так, вот такой классный соевый соус. Кстати, еще нори для суши продается по 60 гривен. Вот если вы решили стать сушистом, то можно прийти в АТБ и купить такие потрясающие нори. Вот есть имбирь еще за 57. Бросаю в корзинку и поехали дальше. Вот пивной отдел, смотрите, пиво, вот опиля какую-то 32 гривны. Вот еще черниговская, жашкивская. Ну, я пиво не пью и вообще алкоголь не употребляю и никому не советую. Но цены можно посмотреть, кому-то может интересно будет. Так, еду на кассу. Итак, давайте посмотрим, что же купил в АТБ. Соевый соус 41 гривна, сыр плавленый по 48, 4 пачки и арахис 150 грамм 32 гривны. В общем, все получилось 269 гривен и 60 копеек. Это примерно $6,5 по текущему курсу. Пишите в комментариях, что можно приобрести на аналогичную сумму в вашем городе и в вашей стране. Будет очень интересно почитать. Благодарю за просмотр. Желаю всем мира, добра, продуктивной недели и хорошего настроения. До новых встреч!